Друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре инновационная печь, паратермальная печь для русской бани под названием Futurus от компании Инжком Центр ВВД. И нам будет ее презентовать Никита Вахов, сам представитель компании, династии. Поэтому будет интересно. Присоединяйтесь, присаживайтесь поудобнее, будем разбирать ее по косточкам. Итак, печь Futurus. Расскажи, для чего она и как она работает. Также хочу всех поприветствовать. Постараюсь максимально про все рассказать, про все ее функции. Как сказал Роман, это мультирежимная печь, и в этом корпусе мы объединили весь 25-летний опыт нашего производства. То есть все технологии, все разработки мы вот поместили сюда. Мультирежимность заключается в том, что у печи несколько модулей, и в зависимости от алгоритма их работы, они могут работать самостоятельно, могут работать в каких-то комбинациях. Тем самым мы можем создавать абсолютно разный микроклимат внутри помещения. Значит, печь состоит из трех модулей. Первый модуль — это конвектор, который выполняет функцию нагрева воздуха. Он также полностью контролируемый, и он работает от датчика. То есть мы можем задать нужную нам температуру, он ее нагонит, выключит и на протяжении времени будет поддерживать. Вот он. Да, это вот этот модуль. Соответственно, этим мы греем воздух. Есть. Второй модуль — это закрытая каменка. Но даже не просто закрытая каменка, а здесь присутствует система термос. То есть весь контур каменки проложен специальным утеплителем, керамоволокно, это белая вата. Поэтому, вот именно как термос она и работает. То есть аккумулирует тепло внутри, держит его на протяжении долгого времени, максимально эффективно, с высоким КПД. То есть всю энергию мы сдерживаем там внутри и набираем на камнях крайне высокие температуры под 500 градусов. Собственно, именно с таких нагретых камней можно получить, во-первых, легкий перегретый пар, который будет нам комфортен, а во-вторых, мы, соответственно, сможем получить его очень много. Какой объем этой каменки? Сколько килограмм можно туда заряда Вот сейчас поместить? именно объем, цифру не назову, но мы вмещаем порядка 50 килограмм камня. Вот там надо подобрать правильную фракцию, чтобы все вместилось, но тем не менее 50 килограмм туда влазит. За какое время можно разогнать до 500 градусов? На это требуется порядка 60 минут плюс-минус. То есть нагрев каменки за счет вот этой системы термос и высокого быстрого нагрева тенов внутри, это происходит, соответственно, быстро. А воздух, как быстро мы нагреем с помощью конвектора? Если мы говорим про подготовку парной. 60 здесь минут. Здесь. Тут уже немножко такая растянутое понятие, то есть кому-то надо 60 градусов, кому-то надо 120, соответственно, там определенная мощность к определенному объему, но в среднем набор температуры должен также примерно происходить в течение часа, может быть полтора. Вот. Это тоже там объем, точнее массив парной, там по теплопотере, все это учитывается. То есть примерно до режима там именно там 60-70 градусов и нагретый камень в районе часа там с небольшим, да? Да, все верно, час плюс-минус. А на какой, в принципе, объем рассчитана модель? Это один, скажем так, типа размер, или это модельный ряд? На данный момент, то есть печь недавно поступила там в серийное производство, недавно презентовалась. Сейчас существует один размер корпуса, и в этом корпусе мы делаем мощности от 10 до 19,5 киловатт. По нашим нормам это до 35 кубов в парные помещения, то есть от минимума до 35. А минимум какой? Чтобы люди понимали, от какой? В данном случае самое главное, чтобы эта печь в парную влезла. Она не очень маленькая, ее можно поставить в любую парную, потому что каждый модуль полностью контролирован и теплоизолирован. То есть, в принципе, даже в самых маленьких парных она ничего не перегреет и создаст там то, что от надо. 8-10 кубических метров можно спокойно, просто регулируя, да, мощность блоков. Да, все полностью регулируемо и независимо друг от друга. То есть каменку мы там нагреем в любом случае, и в каких-то вариантах этого даже может уже хватить. Просто выключаем потом нагрев воздуха, да, если уже достаточная температура, и все, камни готовы и поехали. Вот, можно управлять этим вручную, можно управлять с помощью запрограммированных режимов в пульте управления. То есть, что захотели, то нажали, то и создалось. Вот. Самое главное, чтобы в маленькие парные было предусмотрено место под эту печь. Понятно. 2 блока обсудили, самый интересный. Самый, интересный — это модуль генерации пара. Нами запатентована система генерации именно перегретого пара, конструкция данной системы
Ну, собственно, она для рынка уникальна, и делаем ее только мы. Базовый, изначальный наш вид этого генератора пара, он тоже в данном случае придержался некоторых изменений, стал более функциональный, более интересный и более надежный, даже так скажу. Собственно, его основная задача – это создать микроклимат. Вот. Он может генерировать пар, причем температуру пара мы можем тоже регулировать. Соответственно, от насыщенного тяжелого пара, который вот на грани с туманом, то есть это когда мы прям видим капельки воды, видим этот пар. Собственно, пар тяжелый, насыщенный, и его чаще используют в режимах хамам, ну, либо же там, не знаю, для каких-то более ярких ощущений, чтобы, знаете, вот когда пар прям обжигает. Кому-то и это тоже надо. Собственно, этот парогенератор может генерировать такой пар, либо же мы можем поднять температуру этого пара вплоть до 300 градусов. И микроклимат с тем, и ну, то есть насыщенным с перегретым паром, это совершенно разный микроклимат по ощущениям. То есть, опять же, у нас появляется вариативность. И если мы говорим про режим русской бани, то создаваться он должен именно перегретым паром, чтобы нам там было максимально комфортно. Вот, то есть выставляем температуру пара на максимум. Этот парогенератор, получается, в автоматическом режиме создает и поддерживает вот этот наш самый заветный микроклимат. Вот. То есть температура именно пара устанавливается на контроллере, да? Да, все верно. На контроллере ее можно регулировать от 100 до 300. Вот, то есть здесь есть система, условно, где вода кипит, и есть система, где этот пар перегревается уже для выхода в парное помещение. А также при устройстве этого генератора пара мы смогли его дополнить еще функциями в виде ароматизации парного помещения и в виде запаривания веников. Вот тоже такие две системы, которые никогда не будут лишними. Ну и, собственно, с этого парогенератора вот эти две функции мы можем выполнять за счет него. Так, теперь небольшой итог по этим модулям. Собственно, конвектор у нас служит для того, чтобы нагревать воздух. Ну, это он относится больше к суховоздушным режимам, условно сауны. Каменка, соответственно, мы там греем камни, и в большей степени она используется именно при процедурах парения, профессиональных, бытовых. Собственно, туда мы льем воду, когда парим человека для получения такого выброса пара и его распределения. Сам генератор пара, ну, опять же, в зависимости от выставленной температуры пара, создает и поддерживает этот микроклимат в автоматическом режиме, то есть снимает с человека очень большую нагрузку, сразу увлажняет парное помещение, не надо там бегать ее проливать. Ну, собственно, и тоже не дает уходить в какой-то слишком сухой режим, который, опять же, будет нам некомфортен. Самое главное, что эти три модуля могут работать в комбинациях, в своих алгоритмах, которые, вот опять же, запрограммированы в пульте. То есть, если человеку интересно там поэкспериментировать, он может сам сделать настройки, создать что-то свое. Ну, либо же просто вот эти выбранные режимы запрограммированные, просто их нажимает, и печь автоматически все это делает. Так, облицовка. Здесь это талькохлорид, да? Да, имеет функционал на какой-то в данном специальный? случае, Или это декларация? ну, первое, естественно, немаловажный фактор при производстве оборудования – это внешний вид. Камень – это такая тоже историческая, Традиционная такая история. Да, традиционная история. То есть печь в камне – это всегда круто, всегда, ну, какой-то элемент роскоши. Собственно, в данном случае мы решили использовать каменную облицовку. Это талькохлорид толщиной 6 сантиметров, то есть прям такой очень массив. Вес одной облицовки порядка 230 килограмм. Помимо того, что это красиво, это еще и экран от инфракрасного излучения, которого, к слову, здесь не так много, потому что каждый модуль теплоизолирован, я уже об этом говорил, собственно, а внешний, даже металлический корпус внутренний, он нагревается не прям до каких-то там экстремальных температур. То есть тут спокойно, безопасно можно прислониться, рукой потрогать, да? Все верно, максимально безопасно, максимально комфортно, то есть там бегают дети, собственно, не надо там строить каких-то ограждений, как-то там портить вид. Даже если ребенок подошел случайно облокотился, то абсолютно ничего страшного не будет, ожога он не получит. Ну, плюс достаточно большой массив, достаточно большая площадь, соответственно, облицовка, она все равно, ну, градусов условно 40 может набрать, и 40 градусов на камне – это очень мягкое, приятное излучение. Мало того, которое эффективно может прогревать предметы, ну, собственно, и человека в том числе.
и Мгм. тоже участвует в поддержании микроклимата. Вот, ну, именно вот мы его создали, и вот это изучение, оно тоже помогает в его поддержании. То есть немаловажный фактор Мгм. помимо внешнего вида. Мгм. Немножко можно поковыряемся во внутренностях, потому Да. что есть покупатели, которые прям интересуются, из чего сделано, всегда сравнивают, у кого нержавейка нержавеистее, у кого сталь сталистее, толще, чугуннее и так далее. Вот из чего сделана эта печь? И мы, в принципе, сразу пришли к тому, что мы минимально работаем с черным металлом. Мгм. Вот, то есть все внутренности, все нагревательные элементы сделаны из нержавеющих марок стали. Преобладает в корпусе 439 нержавейка от 1 до 3 мм. Мгм. Тены у нас сделаны из 304 марки стали, это устранительная марка стали. То есть, ну, тены у нас тоже есть что про них рассказать, и у них действительно очень высокий процент надежности, так скажем. Да. Все внутри сделано из нержавейки. Все соединения, крепления Мгм. тех же тенов, все только одна нержавейка. Ну, вот единственная верхняя крышка. Мгм. Значит, сама дверка у нас сделана из чугуна, Мгм. и вот эта вот верхняя платформа, она сделана как раз из черного металла, покрашенная в жаростойкую краску. Но Мгм. это все засыпается мелким камнем. Мгм. Понятно. Какая комплектация у печи? Мы тут разложили кучу всяких штучек маленьких. Что к ней идет, что отдельно. Ну, чтобы люди понимали, я беру печку, с Мгм. ней вот это в комплекте, а вот это надо докупить. Про комплектацию, Мгм. собственно, это вот финальный вариант печи, ну, Мгм. собственно, который вы приобретаете. Мгм. Начнем, пожалуй, с вот такой штуки. Она тоже входит в комплектацию. И Мгм. покупая эту печь, вы сразу же в комплекте получаете предточную систему вентиляции в парном помещении. У печи с задней стенки есть патрубок. И, ну, вот в комплекте идет такая труба. Эта труба монтируется в стену. И, собственно, этот патрубок и патрубок печи соединяются гибкой гофрой из нержавейки. Тут есть два провода, они заводятся в систему управления печью, и с пульта мы можем включать вентилятор, который внутри. Тем самым, мало того, что мы контролируем приток воздуха, есть диммер для регулировки мощности. Немаловажный фактор, что эта система вентиляции и патрубок у печи сразу направляет приточный воздух именно в систему конвекции. Они могут работать в комбинации, могут работать по раздельности, но фишка в том, что если даже у нас минусовые температуры на улице, мы загоняем сюда воздух, который сразу подогревается от конвектора. То есть мало того, что мы получаем приток кислорода, так еще этот воздух, он сразу подогрет и не портит нам внутренний микроклимат. Вот. Ну, также у этой трубы есть шивер для регулировки. Мгм. Так, ну и труба, естественно, подрезается по толщине стены, чтобы все это красиво смотрелось. Вот. Ну, я думаю, что это одна из немногих вариаций, когда в печи Мгм. уже предусмотрена система Мгм. вентиляции, и не надо ничего лишнего придумывать. Ну, а в парном помещении при вот такой уже встроенной системе вентиляции нужно дополнительно что-то предусматривать? Ну, Или это только для печки, а для дыхания и для это именно выброса система сбросов? притока воздуха в парное помещение. Ага. Естественно, для того, чтобы все это правильно работало, нам надо сделать систему вытяжки. Вытяжки, Вот. утилизацию всю. Да. Мгм. Вот. Ну, как ее там делать, это уже отдельная тема. Но она обязательно должна быть. Мгм. Если мы куда-то Что-то воздух вводим. пускаем, да, Мгм. то, соответственно, Мгм. где-то он должен уходить. Это, так скажем, Мгм. обязательное условие. При этом тоже добавлю за счет вентилятора то, что мы загоняем сюда воздух, ну, принудительно, циркуляция воздуха внутри парной, она тоже увеличивается. Тем самым мы можем получить более быстрый прогрев парного помещения. Ну, именно то, что касается воздуха. Мгм. Так, что еще? Вот тут у Так, нас тут идем лежит. дальше. Система управления. Вот. Тоже немаловажный момент. Это пульт. Да, это пульт управления. Он состоит из нескольких элементов, Мгм. из трех элементов. То есть это сам контроллер, силовой блок и датчик температуры и влажности. Все это тоже входит в комплект печи, в Мгм. основную стоимость. Вот, значит, сам блок, он вешается, как правило, в сухом помещении, чтобы на него там влага и высокие температуры не воздействовали. Там у нас мозги, всякие Мгм. релюшки, платы и все прочее. Вот, тоже мы подошли с особым вниманием к разработке всего этого, поставили много дополнительных защит, ну, от того, чтобы уберечь конечного клиента от
там, каких-то, может быть, скачков напряжения, перепадов, наводок. Ну, то есть в этом блоке действительно очень много сделано для защиты потребителя. Вот, значит, устанавливаем этот блок. В комплекте идет вот такой контроллер с 5-метровым кабелем. А пульт мы уже выносим в удобное для нас место, может быть, комната отдыха, но тоже это место должно быть сухое и без повышенных температур. Пульт сенсорный, это в таком современном дизайне, как сейчас это принято, он вешается на стенку. Здесь у нас запрограммированные алгоритмы режимов работы, про которые я ранее говорил. Здесь можно включать и регулировать вентиляцию. Также у печи снизу сделана подсветка. Эту подсветку с пульта можно включать. Ну, не знаю, кому-то это может быть вообще не нужно. Дань Но, моде. да, какая-то такая Вот фишечка. парной с подсветкой здесь. Да, главное попасть в тон. Вот. Ну, собственно, решили какую-то такую штуку добавить. Также, ну, в пульте есть технические странички, там как связаться с производителем и все прочее. И один из важнейших моментов для нынешнего потребителя, для современности, это управление печью с помощью телефона. Соответственно, этот пульт можно подключить к вашему смартфону и по средствам «Умный дом», это Яндекс.Алиса, подключить печь к телефону и, ну, собственно, управлять ею с любой точки мира при наличии, естественно, интернета. Вот, также, собственно, эта система позволяет подключаться к умному дому. Можно, как вариант, взять колонку, там, ту же колонку Яндекс, поставить ее в парную и прям сидя там говорить этой колонке, что сделать печи, ну, какие там параметры ей создать, либо же озвучить. Вот, ну, тоже как такое интересное дополнение. Вот. Ну и третий элемент — это датчик температуры и влажности. Он уже заводится, да, вот, кстати, он идет с чехольчиком. Он заводится именно в парное помещение. Тут тоже кабель 5 метров. Заводим в парное помещение, подключаем к силовому блоку. Ну и, собственно, на пульте у нас выводятся все данные и по температуре, и по влажности. Ну, ты говорил, он размещается по диагонали, да, от печи на уровне головы. Все правильно, в противоположном углу от печи на высоте головы человека, который сидит на верхнем пологе. Ну, это вот такое наша базовая наша рекомендация. Это что такое? Это антенка Wi-Fi, ну, собственно, тоже она вот устанавливается на силовой блок, чтобы лучше ловился сигнал. Тоже в комплекте, да? Да, это тоже в комплекте. Все, что мы сейчас озвучили, это все входит в стоимость и в базовую комплектацию. Единственный доп, который у нас тут присутствует, это система ароматизации. Вот она у нас есть разных видов. Есть вот это ароматизатор, есть фитозапарники. И у печи вот можно увидеть два штуцера. Они одновременно и технические, и для подключения как раз таких устройств. Там штуцер называется штуцер для отбора насыщенного пара. То есть оттуда мы забираем именно только такой не перегретый пар, потому что перегретый пар нам пересушит и траву, и веники. И вообще, если вы поднесете сюда спичку, то она загорится у вас от этого пара, от такой температуры. Вот, поэтому штуцеры отбирают именно тяжелый видимый пар. Сюда ставятся вот такие чашечки, либо кастрюльки, в них уже закладываются какие-то пакетики, травы, собственно, какой аромат мы хотим создать внутри. Вот, ну и также веник-запарник тоже сюда подключается, и за счет этой системы можно его запаривать, что гораздо более правильно по отношению к завариванию уже веника в воде. Так. Ну что, основные моменты мы разобрали. В принципе, если подытожить, да, что мы имеем на сегодняшний момент вершину, да, так скажем, банного ВВДшного творчества. Наш пьедестал, да. Я единственный момент добавлю про парогенератор. По-любому у людей возникнут вопросы. Собственно, этот парогенератор работает в режиме автоматической подачи воды. То есть это не та история, где мы там можем с ведерка туда наливать воду в ручном режиме. Здесь так делать нельзя. У нас стоит два клапана, система работает примерно как стиральная машинка. При включении печи клапан подачи открывается, вода заливается, ну, соответственно, клапан слива закрыт. И при выключении происходит все наоборот. То есть вода сливается, клапан подачи закрывается. Сделано это для того, чтобы у вас парогенератор прожил дольше и надежнее, потому что при постоянном кипении, естественно, там образуется накипь. Хорошо, если у кого-то есть возможность поставить фильтр для смягчения воды, но, опять же, эта возможность есть не у всех. Поэтому крайне важно, чтобы печь постоянно сливала воду, ну, хотя бы там периодически, для того, чтобы при образовании накипи она там не нарастала, не забивала какие-то каналы. То есть вот мы поработали, выключили печь, вода слилась, ну и, собственно, там основной
основная накипь тоже с этой водой уходит. Тем самым, как бы чистить там потом в печь впоследствии от накипи приходится крайне редко. Мгм. Вот, ну и итог, наверное. Да, итог, позволь я Да. экспромтом сейчас родилось. Дорогой покупатель, если у тебя нет 25 лет, чтобы изучать банный мир, покупай банную печь Futurus от ВВД и получишь истинно русскую баню, которая есть на 24 год. Правильно говорю? Все верно. И покупайте ее в Народном камине. Ссылка на эту печку будет в описании к видео. Welcome на наш сайт и теплых, банных, ароматных вам вечеров вместе с ВВД и компанией Народный камин. Пока-пока.